И всем hello! Сегодня мы вновь начнем погружаться в жуткий мир доктора Ноувера, в котором мы будем не только обозревать его видео на YouTube, но еще зайдем в его социальные сети, в которых не меньше контента, даже наоборот, больше. Ну и в конце я расскажу вам свою теорию по поводу всех существ доктора. И те, кто в танке находится, обязательно посмотрите предыдущую часть разбора доктора Ноувера. Не забывайте подписаться на канал и поставить лайк, ведь мы начинаем наш второй разбор доктора Ноувера. В прошлой части разбора видео разбирали по временным меткам, но в этой части мы просто будем разбирать. Посчитайте, сколько я еще скажу слово разбирать. Его контент, который мы либо оставили, либо на его канале вышло новое видео. Первое видео называется так: «С тобой когда-нибудь случалось такое? Все огни». В этом видео диктор говорит о том, когда мы выключаем свет и ложимся спать, нас что-то преследует. Он несколько раз спрашивает: чувствуете ли вы это чувство? Что вас преследует? И нам предлагает идеальное решение. Но нечто похожее на Фена 228 прерывает видеоролик. И что же говорит этот красный пятно? Если зайти в Википедию по фандому доктора, мы можем узнать, что его зовут Последователь. Видимо, он последователь Фена, раз они родственники. Ну ладно, жутким шепотом пятно говорит, что никто и ничего нас не преследует. Позже диктор начинает глючить, и он решает, что мы его не поняли с первого раза, и начинает повторять свою любимую фразу: «За нами никто не приходит». Он не понимает, что мы понимаем на китайском. После просмотра человек точно не будет думать, что за ним, как минимум, никто не следит. Зачем вообще кому-то об этом говорить? И что за решение такого чувства? Может, это последователь и есть решение? Это очень странно, но дальше только интереснее. Второе видео называется так: «Мальчик и ванна». Текст в начале видео нам гласит: на твоем теле еще осталась грязь от вчерашних забот. Нельзя спать в таком положении. Душ поможет. Человек не может заснуть, а перед его кроватью стоит детская кроватка, над которой висят часы. Герой встает и идет к ванной, и появляется текст: «Это не моя вина». Он открывает дверь в ванную комнату и видит белое, высокое, худое тело с очень странной шеей и задает вопрос человеку: «Почему ты меня оставил? Для тебя я никогда не существовал». Герой быстро закрывает дверь и идет спать. А почему не принял душ? Хорошо. Когда он моргнул в детской кровати, появился он. Чувство вины. 11 футов в высоту. Кстати, он продолжил свою речь. «Я знаю, ты слышал меня. Это твоя вина». Так, давайте разбираться, что еще за вина и кому она принадлежит. Как предполагают многие теоретики, монстр вина, если я скажу просто вина, то скорее всего никто не поймет. Монстр вина — это ребенок, который специально убил собственный родитель в ванной комнате. Скорее всего по причине того, что ребенок в чем-то мешал родителю. И поэтому у этого монстра будто ком в горле из-за того, что он захлебнулся. Теперь горе родителя обречен видеть свою вину. Третье видео – сборник странностей. Доктор Ноувер говорит, что приветствует нас и его офис чудес. Ну, чудес это мягко сказано. Представляет сборник странностей. Интересно, каких? Оказывается, как говорит Ноувер, это видео – это образовательная программа для новичков по аномалиям. В этом сборнике вы узнаете о многих странностях, которые есть внутри и за пределами нашей вселенной. Эти явления могут варьироваться от формы жизни до временных периодов. Позже нас предупреждают, что информация была взята из какой-то другой реальности, которая как-то может отличаться от нашей. И запомните, что ваше понимание не той информации приведут к разрушению реальности. Вот бы школа являлась этой самой реальностью. Часть первая. Фальшивые кровати. Страна забытых лиц и геометрические здания за пределами веры. Что мы узнаем сегодня? Пункт 1. В вашей кровати может завестись тот, кто жаждет вашей плоти. Додумайте сами, кто. Если будет возможность, то спите с включенным вентилятором. Пункт 2. Если вы спуститесь со стадиона и ваша семья исчезнет, то поздравляю, вы ушли за хлебом. Нет, шучу. Просто избегайте контакта с безголовыми трупами. Небытие – заразная болезнь. И последний, третий пункт. Если вы находитесь в глуши и вас настигают гениальные идеи, то немедленно обернитесь назад.
Просветление – это наркотик, и отказ от него может вас убить. После этого доктор вновь продолжает свою речь. Человек-матрас. Ха, да, это настоящий монстр на уровне Фена 228. Короче, он говорит о том, что люди-матрасы – это недолюди. Какой-то полурак-полухуй. Которые напоминают матрасы, логично. Но, как же их отличить от настоящего матраса? Вам нужно всего лишь разрезать его. И тут два варианта событий. Либо вы испортите свой матрас, либо найдете человека-матраса. Впервые этих человеков-матрасов нашли в 1960 году, когда завод по производству матрасов решили проверить. Но, что самое жуткое, эти матрасы получили благотворительные компании и нуждающиеся люди. Сначала люди ничего не подозревали, но позже, когда воздух стал прогреваться, становилось душно. Первой жертвой монстра стала 19-летняя Элис Диггер. Она спала на нем совсем немного, всего лишь 6 месяцев, бывает. Позже она исчезла. Ее родители обратились к службам, которые нашли монстра и наполовину переваренная Элис. Градус безумия поднялся. После того, когда матрас проснется, его голова и руки появятся и всосут человека, который медленно в нем переваривается. Еще одна странная вещь, на которую нам с вами нужно обратить внимание: у этих матрасов нашли ДНК людей. Спокойной ночи, говорит док, и проверьте свой матрас. Второй монстр – это безголовый макрокосм. Они живут во вселенной, похожей на наш мир. Только вместо людей там они, как говорит диктор, они мертвы, но дышат через маленькое отверстие. Эти существа одинаковые, за исключением размера. Безголовые меняют свое поведение, когда взаимодействуют с реальными людьми. В этой реальности проживает всего 2000 нормальных людей. Предполагается, что люди, живущие в этой вселенной, объединяются, строят дома и добывают пищу. Однажды произошел один инцидент с мужчиной, который случайно задел безголового. Макрокосм ожил и оторвал ему голову, а позже надел ее на свою шею. Да, класс. А как звали мужчину? Правильно, Майкл Тетфорд. В 2061 году семья опять обратилась к властям. У них на заднем дворе неподвижно стоял макрокосм. Семья никуда не выходила, пока ситуация с ним не разрешится. Только на его голове был обрубок Майкла. С тех пор всю информацию Майкла скрыли и удалили, а макрокосма посадили в полигон по изучению аномалии. И третий монстр у нас это обелиск просветления. Ну окей, тут говорится, что они вариант А – треугольники, вариант Б – монолитные существа, вариант С – марсиане и вариант Д – культ просветления. И правильный ответ – это Б – коллектив монолитных существ. Они проживают вдали от цивилизации по всему миру. Их можно встретить группами от 1 до 8 человек и имеют высоту от 10 до 150 фунтов. Они обитают в полях и пустынях, морях и океанах, и даже на Луне. Эти обелиски преисполнились и познали все тайны нашей вселенной, хоть и находятся под охраной государств. Многие люди находили их, как они утверждали, по звуке ангельского пения. Биологические элементы каждого из них возвышаются на 1000 футов в небо. Если вы будете слушать обелиск, то скорее всего ваш мозг взорвется. Но вы можете также в них преисполниться. Но есть одно дно. Вы станете с ним единым целым. Как появились эти камни, никто не знает. Но есть предположение, что они помогли египтянам построить пирамиды. Доктор, нигде, ты не перестаешь меня удивлять. Прежде чем мы уйдем, бонусная странность. Это Филбус. Даже сам доктор признается, что он не знает, кто он и почему вообще здесь. Просто мем. Но были люди, которые после того, как увидели его фото, решили практиковать филбизм. Филбизм – это политическая и религиозная идеология, которая считает, что создание и потребление стульев – это почитание Фила. Стул. Практика филбизма включает в себя постройку стульев, как правильно переварить стул, продвижение и обсуждение на различных интернет-форумах потребления стульев, восхваление выдуманного политического кандидата Филбус. Есть так много вещей в филбизме, и в итоге филбизм стал рекламой. И да, это видео не спонсируется Филом. Я про видео доктора, а не наше видео. Фила даже не существует. Встаньте на его защиту, сертификации здесь. После того, когда мы узнали о всех этих замечательных существах, нам промоют мозги и скажут держать глаза закрытыми.
Позже с нами прощается и в конце появляется надпись «Goodbye, we love you». Или же на русском «До свидания, мы любим тебя». Ура, меня хоть кто-то любит. А также помните Вареного, что я даже не упоминал, что с ним стало? Ну, жизнь ему отомстила. Недавно Сайлос в сообществе YouTube рассказал, что он переделает ТОЕ, сериал про эту саранчу. Новый ТОЕ, переработка ТОЕ. И в запрещенном грамме там больше информации по поводу саранчи. Ее фотографии и где саранча выходит на свободу. А я напомню, что Монстр все время говорил, что он голоден. В ТОЕ 3 общаются два пользователя, и один из них спамит просьбами позвонить ему по видеозвонку. ТОЕ 2. Они созваниваются, и на экране телевизора чудовище говорит, что оно очень голодное. Человек говорит, чтобы он ушел, но монстр разбивает стекло и вырывается на волю. Позже, скорее всего, выходит на улицы города и находит больше еды. Думаю, примерно такой сценарий задумал доктор Новер. Когда выйдет ТОЕ уже не концепт, никто не знает. В его соцсетях есть также усовершенствованный арт саранчи. Вместо обычного черного тела теперь у него шитая человеческая кожа. Также он стал шире и выше. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и делитесь своим мнением в комментариях, чтобы попасть в следующее видео. Видео озвучил я, Шаймон, ссылка на его канал будет в описании. Всем до свидания и всем пока-пока. Еще увидимся. Фен 228 напоминает мне огромный писюн.